Так у нас начинается утро. О, Зимовье. На рыбалку надо идти. Костян, вставай. Оба-на. А где Костян? Костяна-то нету. Ничего себе. Уже солнышко светит, наверное. Ну-ка. О. Так, мод здесь. Мой здесь. Так, ага. А, вон он, Костян. Фига себе, он уже рыбачит. Так, утро началось. Так, ага. Костер уже горит, котелки скоро закипят. А молодец, Костян. Он уже рыбы там наловил. На столе все накрыто. Так, ладно, я уже умытый. Так, спиннинг мой стоит. Ну все, остается только покушать плотненько и идти рыбачить. Ловить линков.